Всем привет! Сегодня у нас в ремонте редуктор от Mercedes-Benz V140. И проблема здесь классическая – стук и люфт. Разбираем агрегат и проводим диагностику. Осматриваем внутренние компоненты, определяем, какие детали требуют замены. Подбираем нужные новые запчасти, после чего приступаем к сборке. Устанавливаем распределитель и выставляем все по меткам, чтобы агрегат работал четко и без люфтов. Теперь важный этап – регулировка. Настраиваем редуктор, добиваясь идеальной плавности работы. Финальная проверка. Устанавливаем редуктор на стенд. Все сухо, запотевания нет, усиление работает как надо. Редуктор готов. Теперь он отправляется обратно к владельцу в отличном состоянии. Увидимся в Рейконен.